Дима, спасибо. Что, 1-0, полетели. А тебе весело, Слушай, да, ты? дурачок? Тебе весело, у тебя все охуенно, да, брат? Ну, в любом случае, это недорого. тут то а по 5-6 по долларов у нас бензин. Ну, понятно. <тас> иди, иди, на недорого. работу, сука, заебался. сидит, сука, сутка у тебя На работу пизду, на завод, блядь, в Америку. Да. Иди нахуй, чмошник. Мошенник? А ну подожди, мне какое-то письмо пришло от Деда Мороза. Не, сейчас я посмотрю. Да, Виктория, то же самое, то же самое. Виктория. Ой, подожди, я не вижу. Ой, ой, боже, это ж пришло приглашение на лайфест в этот в Вегас. Ой, подожди, мне нужно прочитать ты дурачок, всем похуй. А по твоей ебучке не скажешь, что тебе похуй. Вижу сразу заздрись. Какая заздристь, ты что ебанутый, Вась? Самая обычная твоя. Какая еще? Черная. Ты серьезно, Вась, ты думаешь, что тебе кто-то Ты! Ты что, на приколе, Вась? Ты завидуешь. Ты в целом поздравляю, молодец, ввал, красавчик. Ты, ты хотел. Ты що, Росла? Ты че ж иди работай, завидуй мне, що тут работаю. 0,83 цента э, 1 літр 95-го в США. Какие 4-5 баксов? Так це Вася, він, сука, баран ту пороги, блять. На Теслі катається, сука, і взагалі не знаю нічого, за бензин, за дизель, сука. Бараніна, блять. Это хто говорит, это что за, пет за петушара говори? Ты лох, Вась. І то, що ти попав а теперь... на Лайфест, ти все натурально не попадеш. Ты туда приедешь, а, чтобы выживуть нахуй позорище, блядь. Видите, какая сука завистливая. Ну ты мразь. Слуш... А теперь Алекса. Алекса, стоп. Слушай, не говори ничего сейчас. Привет, скажи, пожалуйста, сколько в Калифорнии стоит бензин, дизель и газ. Конечно. На данный момент, в январе 26 -го года, в Калифорнии средняя цена на обычный бензин примерно составляет около 4 долларов 10 центов за галлон, а дизель около 4 долларов 87 центов за галлон. Цены могут немного различаться в разных регионах штата, но в целом это актуальный средний уровень. Так что вот такая картина на сегодняшний день. А, а газ тут так, есть? Ребята, а за литр узнай, а не за галлон, ты баран, олешка да? Олежка, брат, спасибо тебе огромное. За литр узнай, баран ту пороги, за литр, блядь. А тут нет в литрах. Там галоны? Ну галоны это 1.6, да? Ты тупица, нахуй, Вася. Ты тупица. Ты сука именно, сука, ТикТокер ебаный. Тебе тупо снимать тиктоки и в очко долбается, все. О, хм, самое приятное. Реально ты, сука, именно вапля нахуй. Один галон 3,7 литра? Бля, ебать, я так ему завидую, что він едет на Life Fest пизда, я так ему завидую, что він приедет там своим еблом потрусить, блядь, пара. Да ничего, я тебе фотки пришлю. Да, да. Ты вже вибрав, кто тебя там готый будет в туз, нахуй, чи ні? Все? Все? Там будут самые лучшие, самые. Твою твое очко открыто там... для всех, да? Усп... Там будут самые успешные самые лучшие, поэтому, малыш. Там все будут самые лучшие. Ты ж хоть в нормально, не позорься, блядь. Ну, слушай, это ты колхозник. Я в этой курсе, ты что уже шестой год летаю. По Прикинь, шестой год, нахуй. Ну, и до старости будешь ходить, не переживай. Ты дрыщал. Надо будет, будем ходить, нам похуй. Один галлон 3,7 литра, он сам в шоце. Один галлон, это почти 4 литра, ты баран, блядь. Так может там не за галлон считается? Я не знаю, у меня электрокар. Слушай, ты электрокар, э, скажи мне, пожалуйста. Смотри, смотри, ты в платье я пойдешь потратил? на лайфхэс? В платье? Смотри, сколько я потратил. Э, сколько я потратил? манф. манф. А за январь я уже угадать Угадай, сколько я потратил за топливо машину? За электричку. 20 долларов, блин. 12. 12 долларов. Ну и мразь ты сука, За прошлый год. И сука, ебаная прошлый... мразь. Угадай, сколько я за прошлый год получил. Я за день вчера 100 баксов потратил, чтобы, сука, хата топилась. За прошлый год, Хуй, год я блядь. потратил. За прошлый год я потратил 407 долларов. Где ты их взял? Машину, где ты их взял? Бутылки сдал, лох. В смысле? Ну где ты взял 400 баксов, чтобы, блядь, машину заправить? Хм. Да, мне собака больше зарабатывает, чем ты. Вася, ты проиграл, лошьё, сука. три три а перчатки. А что мы проиграли с таким счетом? А что мы, а мы смотрим? Ну тут реально, тут невозможно поговорить, что-то что то сделать. Тут надо постоянно кричать, кричать вот вас, вот прямо сдержать вот за горлянку и кричать вам, что надо тапать, надо тапать, надо тапать. Надо кинуть перчатку, надо кинуть перчатку. Туман надо кидать. Сейчас дабл, сейчас трипл. Ты плакать будешь, дура, или не? Чего? Вот то, что ты лох по жизни. И какие Где твои головы? такие же. Хручок, вонючий. Кто? Иди ударься головой, блядь. будь, я стой. тебя купить могу. Я тебя купить могу. Купить тебе, дура. Давай. Будешь мне бензин заливать в генератор, стоять? Давай, попробуй. Давай, а едь денег. сюда, едь сюда, ты еще в день плачу. Денег хватит, покажи бабло, что у тебя есть. Да нихуяся. Покажи бабло все на крипте, Вася, все на крипте. Вот с того и начинаем, писюн. Писюн, каже, с того начинаю начинаем, писюн, Не обзывай меня Вася. Мишель, там мы шутим. Вася ж первый начал пиздеть, гандон. Ты ж первый начал пиздеть, что я колхозник, блядь. Да, я колхозник. Да, я села, и шо? Ну, смотри, ты говоришь, ты первый начал пиздеть. Сначала э, возражаешь, а потом подтверждаешь. Мне теща пишет, не обзывай меня Васю. Теща мне пишет, не обзывай Васю. Что за пиздец? Ну, потому что я с тёщей твоей в одно время королесил. Реально? Я не расскажу, Знаешь, как у нас летали белые дорожки? Наркоман Ванюхин. Ее лучшие воспоминания со мной. <coughs> ты глянь, какая подлиза, вы поняли? Там аудитория, одни тёлки сидят. Вин каждый же что-то вылизывает, сука, гандон. Ребята, одненько. Да, у меня такой находятся сидит. Литры не разумеется, уровень. Да, Вася, а что так литр? Ты знаешь? Сколько в литре, блядь, миллилитров? 40 сантиметров. Услышал, родной. Красава. Легенда. Ребята, все на три. Гасим эту васю, сука. Гасим эту васю. Знаешь, я живу так, чтобы не считать сколько денег, сколько литров, сколько того. Да ты шо, это поэтому там, сидишь сука, в эфирах, шибр... клянчишь шибр... шибр... гандон. Это вы там нищеброды, блядь, считайте, блядь, чтобы какие то спасибо. сэкономить, где-то где-то наебать. Понимаешь? Кому наебать, Что ты несешь? Я в жизни никого не наебал, в жизни, блядь. Да вы друг друга пытаетесь наебать. Ты что, ёбнутый, Вась? Деда, тоже как в кабину. Я, блядь, муху не обижу в этой жизни, дурак. Юлечка, спасибо. Да, тебе. да, да. Муху Юлечка. может и не, не обидеть, потому что ты ее не словишь, сука. У тебя равновесие нарушено, блядь. У тебя глаза в разные стороны, нахуй, как ты ее словишь. Вась, встань с бутылки, нормально пообщаемся. А я на бутылке чувствую себя комфортнее. Услышал. Сука, что ты такие противные, блядь? Что ты такие противный, сука? Юля, спасибо тебе огромное, Юлечка, спасибо, красотка. Ты проигрываешь, лох. Где твои кисочки? Где твои кисочки? Где твои писюшки? Вонючие. Моим кискам. Вонючие волосы. Жалко дать... дать тебе на лицо, что ты не занес какую-то инфекцию. Одни Юли. и Виктория. И кенты его такие, конечно, Вася лох и кенты такие же, блядь. Задние приводы. А, привод. а, а задний заднеприводный за да. кем-то жив, який тебя долбил каждый вечер. Как его звал? Рома, блядь. А он... А, он... А, слушай, Олег, Олег, ты... блядь. Олег же тебе долбил ты моего... каждый день, блядь. Послушай, а, ты моего Олежка не трогай. О, бачишь, я вспомнил, Олег. А, потому что, потому что ты, ты, сука, его шляпы не стоишь. Ты че гонишь? Что это за бедолап? Который, который он каждый вечер сливает. Что сливают. Не стоишь ни грамма, ты нулевка. А ты защищаешь братика? Ты сейчас братика защищаешь? Поэтому закрой свой Хлебальник? Хлебольник. не смотри. Э, понятно. Он... Да, это понятно. А Дэвид твой братик, нового парня нашел. Юля, спасибо тебе огромное конфета. Юля, спасибо. 17-й левел. Давай делай тут а 25-й. Алекса. Алекса. Play.